Эти выходные, благодаря празднику, Дню народного единства, будут длиннее, поэтому всем особенно интересно, какая нас ждет погода. Она установится теплая, но дождливая. Об этом сегодня рассказал глава Гидрометцентра Дмитрий Кыкцов. Осадки в столичный регион принесет циклон с Балтики. Дожди начнутся в ночь на воскресенье, будут идти весь день. Температура днем плюс 5, плюс 10. Это существенно выше климатической нормы. Что касается зимы, она придет в Москву позже обычного. Морозы установятся не сразу, а снег ляжет только ближе к Новому году.